Наташа, Наташенька, ты такая красивая, что могла бы участвовать в конкурсе красоты. Виталик, чтобы ты знал, я 18 лет стала мисс Копи 97. Подожди, так это тебе сейчас сколько? 33. что Наташа, время летит незаметно, да? Мы тебе место тут на лавочке возле нас держим. Виталичик, а тебе не интересует Мисс Абаяния 59? Оп! Чем из зрительских симпатий 63? А, а я и не знал, что на танковых заводах проводили конкурсы красоты. <реклама> <реклама> Фре, -э. Можно я с тобой познакомиться? Мне звать Виталик. <свист> так, я не понял, в чем подвох. Как ты можешь одновременно и тут, и там сидеть? Ты что, издеваешься? Мы близняшки. Ух, <свист> я люблю близняшек. Одна голова хорошо, а дві лучі. Так, не мішайно. Ми готовімося конкурсу Класс. Так Давайте я за вас буду боліти. Де він проходить? В том дворце культури. Безплатно проведете. Фу! Но где этот ведущий? Он уже должен быть. Ну ты хотя бы знаешь, как он выглядит? Нет, не знаю. Я знаю только, что его зовут Виталий. И он один из лучших ведущих Киева. Привет! Ты меня звать Виталий я... Ну наконец-то, мы вас только ждем, чтобы начать. Я не удивлен. А, пойдемте, вас переоденут. Проходите. Да? Да. Ну что це такое? Я цели буду носить. Ладно, только больше я ничего не собираюсь на себя одевать. Тофли еще наденьте. Здрасте. То есть променять их на свои любимые чуни? Но они не подходят под костюм. Может, и не подходят, зато мы не подходят. заднюю надену. Только мои тюни положите в кулечек и дасте мне, я их с собой заберу, чтобы никто их не вкрал, бы я вас знаю. Эти звезды такие капризные. Ну что ж, вот сцена, вот текст, микрофон на стоечке. В смысле? Туда? Я, оттуда туда не пойду. Дайте мне лучшее место в зале, и я оттуда буду двигаться на тюлочек. Я же тебе говорила, что без аванса он не будет вести. Э -э, не переживайте, с деньгами все будет в порядке. Нам их подвезут сразу после выступления. Пожалуйста, начинайте. Ну, я не знаю. Мне надо пить до дома, испытать маму, можно читать. Я вас прошу, я вас умоляю, не срывайте нам конкурс красоты. Ладно. Ну, первый последний раз. Меня зовут Виталий Кавася. <Слышка> так только не дай бог пропадуть. <Слышка> Добрый вечер. Мы с вами начинаем конкурс красоты Перлина. Я короче какая-то Перлина тут. Не разборчиво просто написано Шу. Десять очаровательных девушек покажут нам всю то прекрасное, что в них есть. Так нас ожидая приятный вечер. Так что устраивайтесь поудобнее в этом шикарном зале после ремонта. Это сколько украли. Ну ладно, в общем, давайте поприветствуем телочек. Телочки на сцену! конкурс э, вечерних платьев. А что, бывает и утренний? Не, ну тогда э, мне больше нравятся ночные. Ну ладно. Номер первый. Вика. Челочка, конечно, красивая, но, почти выглядит уставшей. Наверное, не выспалась. Номер второй. Женя. <плес> Ты сами бачите, что платье вообще не в дух. <рес> Может, даже было покороче правильно одеть, чтобы все было видно. Не дайте его а тут а так. Mm. Номер третий. Алена. <плес> Если честно, то я бы забрал бы Алену после конкурса домой. Ну, а домой до дома нельзя, там палево. Ух ты! Ничего себе! С бы вы таки! А так устроилась тут работать во дворце Украины уборщицы. Так там как раз сейчас титурный конкурс «Мисс Украина». И что, они вот так тебя заставляют у тему убирать и туалеты? Нет! То он меня заставляет все это вернуть. Не поддавайся на провокации! Итак, э, спонсоры нашего конкурса. Слушайте, их тут много, а все читать чинит. О, я так думаю. Ну, наши все спонсоры, правильно? Поэтому я объявляю следующий конкурс. Мы будем задавать телочкам вопросы и побачим, какие они <плодисменты> Итак, номер пять. Вообще прикольно, да, дали номера тюлечкам и не надо запоминать имена. Ладно, вопрос. Что вы будете делать с деньгами, если выиграете? А я потрачу все деньги на борьбу с голодом и буду ездить по африканским странам и кормить бедных людей. Конечно, не потратила. Номер шесть. У тут написано, чтобы я спросил у нее, любит любить она детей, но это же никому не интересно, правильно? Давайте я спитаю у нее, любит любить она секс. Давай. Я очень люблю детей. Дети – это самое главное в жизни. Я хочу двоих – мальчика и девочку. Ты что, не чула, что тебя испытали, Тишу? Тяжело ответить, всем же интересно. Идея. Номер семь. бедра 95, талия 63, грудь покаж. А, 92. Ну, Богдановна, как ты умудрилась за 30 лет ни одного сантиметра не прибавила? Я просто после 18 не ем. Угу. После 18 часу? После 18 лет. <серказованные> <серказованные> а теперь самая интересная часть нашего мисс, ну, какая-то там перлина, конкурс купальника. <серказованные> <серказованные> Дівушки, а я, я, конечно, извиняюсь, а можна пройтись так же само, но только без купальнику. <риклад> Нет, ну, ну ми ж мусимо вибрати саму лучшую, ну но... я думаю, що зал мене піддержить. <плесить> <О! плесить> <плесить> ну що вам жалко, чи шо? Тоби, ти всі попросим, просим! сейчас мы удалимся за кулисы, чтобы жюри подвело итог и определила победительницу. Нашу вы выскучили. А да, да почти все согласились. Ты такая же бомщица, как моя мама. Ну в чо, теперь все, теперь уже не получится. Молодец. Ведущий вытягивает как может. Помнишь в прошлый раз, какая скукота была? Да. А сейчас нормального ведущего нашли. Другое дело. Ты слышала? На переезде панду поездом сбила. Она все равно страшненькая. Мне ничего не светило. Ну а сейчас... Для награждения победительницы на сцену приглашается директор модельного агентства Бедра Евгений Петрович Курочок. А а ось толстый. Наша жюри долго совещалась и решила выбрать мисс Перлина номер Третий – Алену Петренко! А я бачу, как вы заходили до этой тюлочки в ремерку. Это были рабочие моменты. Вы, наверное, ее сильно ругали, потому что она так кричала. Конечно, это не мое дело, но, по-моему, вы стали обладателем обладательницы титула «Мисс Перлина-2013». Бедра, бедра 130, ага. талия 120, грудь 170. Сошлось. Боже мой, Евгения, ну, я так. З кожним роком ти пухнеш і пухнеш, і все, все на кілька сантиметрів, як тобі вдається. Запиши. Ага. Жрала, що хотіла, ага. когда хотіла, і з ким хотіла. А ти, анорексічка, пішла Ана, воно. Анорексічка. Да. Ой, сиди і тут залишайся. Жир кресла. Така класна, я тебе так завірю. Поздравляю. Поздравляю. Може, поїдем до мене? Да, сейчас. Спасибо большое. Все было на высшем уровне. Не зря нам вас рекомендовали как одного из лучших ведущих. Понятное дело. Совершенно большой человек. Я леплю кроликов из пластилина. Вот ваш гонорар. Три тысячи долларов. Сколько? Три тысячи долларов? Да, Что-то не так? Вы сейчас спрашиваете. Конечно, не так. Во-первых, это сильно много. А во-вторых, чтобы менять доллары, это надо паспорт. А я свой десь пути. Вы великолепный шутник. Идете на фуршет. А это бесплатно? Да. Я что, похож на голодный? Конечно, иду. Тогда встретимся там. Да. Раз, два, три, восемь. Ой, стойте, стойте. может, продолжим общение у меня дома? Ты что думаешь, если у тебя куча долларов, то мы поедем к тебе? Думаю, да. А? Нет. Сначала в сауну, а потом уже к тебе. Виталик, <секс> <Битана, свист> что такое? Что ты такой счастливый? Мама, я сегодня познакомился с двумя симпатичными близняшками. <свист> я и я им настолько понравился, ну, понятное дело, <свист> <свист>, что они пригласили меня на с собой в сауну. <свист> да ты что, не может быть! Да, мама, да. Но я не поехал. Ну а что мне ехать, если я сегодня уже мылся? Будем надеяться, что вы не все там. Хотя ну пожалуйста, надеяться, да. Ну, может, повезет. На конкурсі красоти, вони як, як шпроти. Всі однакові, блістящі, так би і з'їв би їх. А якщо б вони ще не розговорювали, то ціни б їм не було.